Смотрю, биток уже смотрит вниз, так как 4 дня назад я написал видео на YouTube. Говорю, биток, жду там, хорошо будет 40-41. Я усредняю вакс на 15 тысяч долларов. Если же так, я захожу на 2000 долларов. Я, короче, на 15 тысяч долларов жахаю, плечо чуть снижаю и жду. И вот по моему времени, ну, по нашему времени тут, в 8 где-то утра начинается движуха, или даже пол-восьмого. Биток просто бам, 40-400, вся альта по 15, по 10%. И я фиксирую профит, и просто 400 тысяч долларов я заработал, ну вот за сутки условно, как после того, как зашел в позицию, вот до закрытия позиции 400 тысяч долларов заработал копиистом. И как мне посыпались в личку, наверное, 150, наверное, 170 мне написало человек с благодарностью. И сейчас до сих пор пишу в чате благодарность.